вас на своем канале. И сегодня будет обзор на самоделку «Битва на Камино». Эта самоделка посвящена самой битве на Камино, когда сепаратисты напали на саму Камино. Давайте перейдем к самой самоделке. На этой самоделке представлено всего лишь две фигурки. Одна это самодельная, это Аквадроид, который я спер у Капитана Рекса, да. Потому что я не знал, как сделать своего Аквадроида, решил посмотреть ролик Капитана Рекса и, короче, сделал Аквадроида. Вот. Ну, это Аквадроид, походу, гранатометчик. Вот. Вот тут у нас лежит клон, которого разорвало на две части после наверняка взрыва бомбы, которую пустил сам Аквадроид. Походу вот сюда он пустил, вот тут пламя начинает распространяться. Вот. Вот тут такая вот арка. Вот. Вот тут укрепление вот такое сделано. Ну, вот тут я постарался сделать ступеньки вот такие. Вот тут валяется бластер от самого нашего клона. Вот. Вот такая вот диорама или самоделка по тематике. Точнее, на событиях на Камино. Вот. Надеюсь, оно вам понравилось. На этом с вами прощаюсь. Вы были на канале Экоэхо. Всем пока. Да пребудет с вами сила.